Доброе время суток всем. Ну вот решил добраться я до поиска причины стука. Снял я сайлентблок отсюда. Всеми тут приспособлениями какими смог. Тянул, ключ пришлось брать с хорошим воротком. Вот. Так. Состояние на данный момент этого сайлентблока. Сейчас посмотрим. Вот новый распаковал. Такая-то фирма. Сейчас будем смотреть. Вот он. Состояние нового. Шлицы как там. Состояние у этого. Ну, он болтался на рычаге, он болтался. Может быть, из-за него и был стук. Я когда стал болтухать, похожий звук добыл. По кузову именно ноги, там кто пассажир сидит тут. Племянник ехал со мной, говорит, прям ноги стук отдает. Возможно, это в нем дело. Это задний упор рычага на него идет. Будем смотреть, при замене видно будет. Так, я его вывернул отсюда. Вот. Сейчас будем вставлять этот. Сейчас вот даже ради интереса проверю, как он этот и тот будет одеваться на рычаг. Так, ну, одевать неудобно. Ну вот он старый. Свободно. Блин, как только обзор эти поезда задалбывают. Так, вот он свободно болтается. То есть, то, что менять надо, это факт, но вот из-за него стук был или нет, будем видно. Да, внучок мой, он там, помощник мой. Так, ну, неудобно снимать и показывать. Этот, естественно, плотно туда чуть-чуть стал одеваться, и дальше немножко не лезет. Надо будет его сейчас одевать, набивать туда или как, я не знаю. Сейчас ставлю его в крепежку, в хомут. И буду собирать обратно последовательность. Ну, еще раз он, видно, выработка сайлентблока. Резина здесь помягче чуть. Вот. Здесь еще, конечно, соответственно, шлицы нормально, потому что он новый. Вот, ну, такой небольшой обзор по состоянию сайлентблока. Сейчас просто пытался его одеть, но неудобно там. Сейчас, если одевать, то уже сразу одевать. Что двумя руками надо работать, а снимать одной рукой что-то там делать неудобно. Просто вот небольшой обзор на износ сайлентблока заднего на рычаге. Вот. Как бы вот такой вот обзорчик. Всем спасибо за внимание.